А теперь добро пожаловать в Новый год. Merry Christmas! С Рождеством, с наступающим Йолем, который все так любят и празднуют, аж в запой, особенно у нас в России. Давайте поговорим теперь об этом празднике. До этого с Самайном, Хэллоуином, Вересовой ночью мы уже разобрались, что там нету ничего плохого. Все по факту чисто на маскараде. А теперь мы копнем поглубже в Йоль, в Новый год. По сути, кто такой Дедушка Мороз? Это дух мраз. Он требовал жертвы. Отголосок церемонии человеческого жертвоприношения можно увидеть в сказке «Морозко». Помните девушку, которую едва не заморозили до смерти, но потом щедро одарили в награду за кротость? Так вот, юные девственницы, которых каждую зиму отправляли в лес в качестве жертвы зимнему богу, действительно замерзали насмерть. Но в языческом сознании такая смерть означала приобщение к этой самой стихийной силе, которую все боялись. А если Морозко принял жертву, значит в этом году он будет добрым и щедрым. Ну, по факту, это жертвенная девственница, это и есть та самая Снегурочка. И да, этот самый мешок подарков, который сейчас Дедушка Мороз и Санта-Клаус носят, это вовсе не мешок подарков. Это мешок, в котором он собирал души тех, кого находил либо в лесу, либо где-то далеко от селений. А также наших соседей. У германцев Йоль был посвящен Вотану, он же Один, богу мудрости, владыке жизни и смерти. По легенде, первые пересказанные Якобом Гримом, Вотан скачет в одну ночь по небу во главе дикой охоты, приобщая к своей свите неосвобожденных путников. Возможно, именно здесь коренится традиция Рождество, семейный праздник. В самую длинную ночь года все члены семьи должны сидеть у родного очага, а не шляться по дорогам. Вотана часто изображали длиннообразным стариком, опирающимся на копье. В плаще и шляпе странника узнаете Дедушку Мороза, в тулупе и посохом. Вотану на Йоль приносили жертвы. Достоверно известно, что это были лошади и свиньи, но не исключено, что в самой глубокой древности жертвы были человеческими. А теперь поговорим о самом главном символе Нового года, о елке. Откуда пошел ритуал украшать новогодние елки? Елочное украшение для духов. По факту, когда украшают елку, то есть украшали елку раньше, это по факту было жертвоприношение духом.
Не просто так, для красоты, как сейчас у нас. Шарики, игрушки, всякая бахрома, безделушки. Сейчас зачитаю главный ее смысл всего этого. На пороге Новый год. Еще задолго начинаются приготовления к нему. И по давней традиции мы обязательно наряжаем елку. Кто-то купил новую елку и даже натуральная, пахнущие лесом деревцы, а иные обойдутся искусственной. Но 31 декабря мы обязательно совершим ритуал, украсим елку. Наряжая елку, мы ощущаем атмосферу праздника. Настраиваемся на определенный лад, а для красоты на елку повесим и разноцветные шары, и фигурки зверей, птичек, снежинки, шишки, колокольчики. А почему мы это делаем и кто все это придумал? Более 2000 лет традиция украшать ель. Почему именно ель? Ель и другие вечно зеленые растения – это символ вечной жизни, поэтому они применялись в ритуалах зимних праздников. Также такие природные циклы, как весеннее и осеннее равноденствие, летнее и зимнее солнцестояние, тесно связаны с верованием древних. И все главные магические действия, приуроченные к этим дням, но особенно важным для них было зимнее солнцестояние, так как потусторонние силы и духи активизируются накануне самой длинной ночи в году. Их надо задобрить. Друиды были первыми, кто навешивал сакральными ценностями жертвенные дары на вечно зеленые деревья. Они верили, что деревья являются магическими созданиями и связывали с ними человеческую сущность. И до наших дней дошел друидский гороскоп, детище жрецов древних кельтов. Сосна – это символ спокойствия и высокого духа, а ее аура способна очистить душу человека от зла. Так считали друиды. И именно на этих деревьях они развешивали ритуальные дары, чтобы задобрить богов и духов. А подарками было что-то съедобное: плоды, хлеб и даже части жертвенных животных и людей. Вот такие игрушки использовали кельты для своих ритуалов. Ну, проще говоря, развешивались на елку не только фрукты, овощи, там, орехи, а также внутренности. То есть кишки, конечности отрубленные у людей и животных. По сути, вот это все это и символизирует. А теперь, как мы видим, самая темная ночь в году у нас это не Хэллоуин, а Йоль. 25 декабря. Ну что ж, с наступающими праздниками, дорогие мои. Желаю вам всего самого наилучшего. Также прошу, поддержите мой канал. Я очень вас об этом прошу. Продонатьте
счет, который я выставлю внизу, это будет вашим подарком на Новый год, за прошедший Хэллоуин. И желаю тепла вам у вашего семейного очага. Всех вам благ. Merry Christmas.